Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Да. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Чей хвостик? Здравствуй, ежик! Что это у тебя? Неужели лев? Царь зверей? Здравствуйте, да. А еще вот слон и бегемот. То есть разные звери. А что ты будешь с ними делать? Вырежу, и они будут тут жить. Прекрасная идея, ежик. Привет! А можно мне тоже? Привет! Ага, подожди. Уже все? Еще нет. Думай, теперь я. Жух! Готово! Пандочка, тебе не кажется, что ты немного торопишься? Нет! Подожди! Ой! Да. Ого! Ой, пандочка, разве рыбы живут на дереве? Рыбы живут в воде. В воде. А это для зверей. Для зверей. Для зверей? Ха, ладно. Вот зверь с лапами. Пандочка, это не зверь. Это рыба с лапами. Вот, теперь зверь, лев. Молодцы, малыши. А может, теперь и остальных зверей соберем? Да! Слон! Бегемот! Жиребра. Жирафа-зебра. Каких только зверей не бывает. Да, малыши? Кажется, вы еще одну игру придумали вместе. Звери. Малыши, а знаете, кто сегодня пришел к нам в гости? Знаем! Знаем! Это звери. У кого растут усы? И на спинке полосы. Кошка! У кого пятнистый хвост? И такой огромный рост. Жираф! У кого копыта есть? У кого на пузе шерсть? Овечка! Это звери, это звери. Все их так зовут. Звери с нами рядышком живут. Пандочка, что ты считаешь? Лапы! У зверей 4 лапы! У кенгуру 4 лапы! А ходит на двух? Не ходит, а прыгает! На двух ногах и хвосте! У кого во рту клыки и бесшумные шаги? Тигр! У кого торчат рога и лохматая нога? Коза! Тот, кто любит мед поесть. У кого на пузе шерсть? Медведь! Это звери, это звери. Все их так зовут. Звери с нами рядышком живут. О, эти звери!
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Да. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Здравствуйте, малыши! В догонялки играете? Привет! Мы бегаем! Крошек, мыльные пузыри! Бежим! Ну, ежик! Кажется, ежику больше хочется запустить пузыри, чем побегать. Ага! Ну, потом бегать! Ага! Может быть, вам подуть вместе? Молодец, Нюшенька! Ребята, помогайте! О! Я догоню! Он лопнул. Интересно, а кто надул эти пузыри? А вот кто! Ежик, бежим! Здорово бегать с друзьями, особенно если взять с собой баночку мыльных пузырей. Бег! Я бегу, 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 бегу. Руки, ноги, ноги, руки, ноги, ноги, руки. Извините, я стоять на месте не могу. Я счастливый и бегучий, обгоняю в небе лучи, догоняю солнце лучик, не держи меня. Пусть пока что бег мой шаткий, буду я быстрее лошадки или даже черного коня. Пам-прадам, пам-парам, пам-пам, пам-прадам, пам-парам, пам-пам. Я бегу, бегу. Я бегу, бегу. Я бегу, бегу. Я бегу, бегу. Я бегу, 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 бегу. Руки, ноги, ноги, руки, руки, ноги, ноги, руки. Извините, я стоять на месте не могу. Не могу стоять на месте. Лучше побежим мы вместе, вместе бегать интересней. Конечно, бег. И тогда под песню эту оббежим мы всю планету от заката до рассвета, чтобы все успеть. И тогда под песню эту оббежим мы всю планету от заката до рассвета, чтобы все успеть. Я бегу, я бегу, я бегу, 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 бегу.
проснулась, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Да. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Грузовичок. Биби! Биби! Здравствуйте, малыши! Привет! Какой же замечательный у вас грузовичок! Ага! Бедный грузовичок. Он, конечно, замечательный, но уже старый. Немного. Эх, старый, но хороший. Наш, мы тебя починим. Вот это да, крошек! Ты нашел новую машинку? Новую! И быструю! Машинка новая! А можно прокатиться? Можно! Садись! Да, новая машинка, конечно, хорошая, но кататься на ней слишком опасно. Интересно, что это задумали малыши? Как же здорово, малыши! Теперь вы можете кататься вместе на старом грузовичке благодаря новой машинке. Старое и новое. Старый грузовик. Новый грузовик. Познакомься, это новенькая книжка. Ты пока не открывал ее, малышка. У нее такая красная обложка. Книжка новая, стесняется немножко. Книжка старая, потрепана, помята. Кем помята? Всем понятно. Вместе мы с тобой не раз ее листали и помяли, и испачкали местами, но любить совсем не перестали. Моя новая лошадка! Ой, моя лошадка уже не новая? Да, если часто играть, игрушка может состариться. А что будет, если ее починить и перекрасить? Теперь она как новая. Это старый дом. У него косая крыша. Это новый дом. Он растет все выше, выше. Но представь себе, дружок, и новый дом тоже станет стареньким потом. Тоже станет стареньким потом. Солнышко проснулось,
новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Перышко. Здравствуй, барашек. Хорошая погода сегодня. Здравствуйте, я гуляю. Ой, что это? Барашек, это перо. Нравится? Ага, красивое. Поймал! Что это, барашек? Это перо, перышко. Твое? А чье? Не знаю. Правильно, пандочка. Перья нужны птицам, чтобы летать. Летать? Я тоже хочу летать. На. Я лечу. Неа. А я лечу. О, смотри. Лечу. Неа. Жалко, что мы не птички. Да, малыши, вы не птички. Но, может быть, есть другой способ полетать. Не нужно быть птичкой, чтобы летать. Птицы. Здравствуй, крошек. Что ты там увидел? Птицу! Действительно, птица. Над лесами, над полями, над домами и над нами птицы по небу летят. Птицы по небу летят. С небес глядят. Птица, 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 кто с тобой сравнится? А я знаю, что птички вылупляются из яиц. Умница, крошек. Интересно, а кто вылупится из этого яйца? Да, я птица. А летать ты умеешь? Нет. Значит, ты страус. Это такая птица, которая совсем не умеет летать, зато очень быстро бегает. Лебедь плавает в пруду, соловей поет в саду, и павлин свой хвост раскрыл, и орел под солнце взмыл. Прилетел пушистый шустрый воробей, хлебных крошек дай ему скорей. Птица, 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 кто с тобой сравнится?